Добрый день, на связи Питер, на работе интересный автомобиль Toyota Sequoia. Со слов клиента, из определенного гаража ездит в сопровождении. И вроде бы по нашей части здесь нет турбокомпрессора, но клиентом был установлен ранее за место впускного коллектора суперчарджер. Соответственно, компрессор наддува фирмы ТРД. Также были установлены комплект передних тормозов ТРД. Тюнинг довольно-таки серьезный, из 309 лошадей штатных. С помощью прошивки установки этого компрессора лошадиных сил становится на замере 505. Автомобиль становится намного динамичнее. Соответственно, компрессор сняли, на данном этапе дефектуем, у него есть посторонние звуки, а именно визг.